стоял в добром порядке, на гладком месте, как на барабане. Дому отец жил с сыновьями, старшего и врать не знаю, как звали. А младшего всю шишом ругали. Время ведь, как птица, летит, а его не остановишь. Вот шиша вырос. Братья мужики степенные, а он как сам в раз без узды. Такой был шиш, на бух, хоу рыжий, глаза как у кошки. Один глаз голубой, а другой как смородина. Нос кверху, начнет говорить, как по дороге поим. Слово скажет, другое готово, а лово был, в рот заедет, да поворотится. Рано шиш начал с удочки зашучивать. У них около деревни варит-варит темно. Дом построили, садик развели, да людей жадные и скупые были. А между собой жили в любви и согласии, всем на удивление. Вчера они денежки считали, а днем сады свои караулили, что прохожие веточки не сломал или травушки не истоптал. А у деревенских ребят уши сегодня лето не заживали, старички похоти дрались, а друг с другом одни нежности да любезности. Шиш давно на них не имел окон смотрел, уже я обрыгал щей на ложку, и в случай придете. Забралась в лес старушонка из дальней деревни. Ползала, ширилась, заблудилась и заребела. О, волки съедят! Шиш около шнырял. Бабушка, кто тебя? О, заблудилась. Откуда ты? Из Горелого. Знаю, выведу. Только и ты не службу сослужи. Шиш привел ее к барскому садике. Видишь, в окне баленок сидит. Спит за газетой. Ну, не слепая, вижу. Ты подойди к окну, стукни в раму. Да как тяпни его поплешь, да скажи. На, барыня ставь. Как же это я благородным господину затем? Они меня собаками затравят. Что ты, они собак не держат. Самила. Ну что делать, не ночевать же в лесу. Подошла старуха к дому. Стукнула в раму. Барин, отворьте окошко. Толстяк высунулся и кряхтит. Старшука плюнула в воду, размахнулась. Так, а, тяпнет его поплеше. На, барин, оставь. А сама и ходу задала. Но шиш ее на Руси вывел. А тот баринок скребет затылок, а барыня уж спирина сыпал. Тебе что дали? Как что дали? Я слышала, на, барыня, оставь. Ничего мне не дали. Как ничего? Давай что получил. Плюху я получил. Плюшечку? Какую? Мякоть.